Добрый день, друзья! Сегодня пересадим одну из старых орхидей. Я покупала ее примерно 5 месяцев назад. Не забывайте, что в первом закрепленном комментарии я оставляю ссылки на свою группу ВКонтакте и на Яндекс.Дзен. Чтобы не потеряться, подпишитесь на один из этих ресурсов. А сейчас об этой орхидее. Эта орхидея была вам первый раз показана 14 октября. Вот ее название. Это розовая, очень крупноцветковая орхидея. И в тот момент, когда я ее показывала, был полный горшок корней. Казалось, что все корни здоровые, но прошло какое-то небольшое количество времени, и у этой орхидеи корни начали пропадать. То есть начал сгнивать веломен. И вот в этот момент очень многие впадают в панику. Сейчас все корни сгниют, орхидея тоже сгниет, у нее начнется стволовая гниль, и орхидея пропадет. Нет, так бывает не всегда. Для чего мы с вами поливаем по краю горшка? Чтобы не задевать торфяной стакан, который чаще всего находится под основанием орхидеи. И когда мы не увлажняем этот торфяной стакан, то стволовой гнили не будет. Мы поливаем только внешние корни. И если даже водичка остается вот в этом поддончике, то до торфяного стакана она просто не поднимется. И вот у этой орхидеи, посмотрите теперь в горшке, очень много гнилых корней. Прошло 5 месяцев. Я не впадаю в панику, не пересаживаю сразу орхидею. Ну что ж, значит, орхидеи по каким-то причинам нужно было удалить эти корни, что она и сделала. Но она, смотрите, она начала растить новые корни. Сейчас она их подзакуклила. Ну, опять, в этом тоже нет ничего страшного. Она продолжает растить корни от шеи. И продолжает растить корни в горшке. Сейчас мы ее пересадим. Растет новый лист. Посмотрим, какие корни в горшке совсем не нужны орхидеи. Мы их уберем, а те корни, которые растущие, здоровые, мы их оставим и пересадим вместе с ними орхидею. Хрустят всегда не корни, хрустит всегда горшок. Я нажимаю, и он в этих местах ломается, поэтому такой страшный хруст. Орхидею поливала примерно 5 дней назад. Корни подсохли уже. Вот так выглядят корни орхидеи. Вот сейчас без горшка будет виднее, насколько много корней, которые нам кажутся гнилыми, но они и есть гнилые. При этом орхидея продолжает расти и растить новые корни. И ничего ей не мешает эти старые корни менять на новые. Убираем старый грунт. И пытаемся добраться до торфяного стакана.
корней было много, и орхидея очень плотно держит грунт, даже этими гнилыми корнями. Хочется вам показать торфяной стакан, который находится как раз под основанием орхидеи. Но вряд ли тут будет что-то видно. Вот этот торфяной стакан, который находится под самым основанием орхидеи. Сейчас я его уберу. И будет понятно, что он не мешал жизни орхидеи. Корни в нем, конечно, будут гнилые, но так как он у нас оставался практически сухой, то основание орхидеи останется чистым. Там еще вторая половинка есть. Вот вторая половинка торфяного стакана. А корни все в торфяном стакане. Вот если видно в этот промежуток между корнями, все корни под торфяным стаканом гнилые. Я не буду дальше разбирать орхидею, отрывать от нее грунт. Я пойду промою под проточной водой. Если какие-то корни в процессе, но это в основном не корни, а в основном веламен, в процессе тоже смоется, ничего в этом страшного. Я вам покажу уже орхидею, когда я ее промою. А ссылку на то, как я промываю корни под проточной водой, я оставлю, как всегда, в правом верхнем углу экрана. Сегодня нас развлекает Демочка. Пока идет промывка корней орхидеи. Демон. Демка. Демка. Профессор. Димуся, пусти меня, пожалуйста. Димуся, ну давай я буду здесь сидеть, а не ты. Так, ну что, вот такое количество гнилых корней у орхидеи. Но при этом это ей не мешало жить и растить новые корни. Что первым делом мы обрезаем? Мы обрезаем все корни, у которых сгнил веламен. Обрезаем под самое основание корня. Здесь нам тяжи не нужны, потому что у орхидеи достаточное количество новых корней. И вот это все гнилое я буду убирать. Вот совсем пустые тяжи. Вот они. Так, это то, что мы убрали. Все гнилое, это где вообще нет ни одного живого корня. Теперь будем рассматривать оставшиеся корни маленькими частями. Если есть где-то на кончике какого-то корня
Нет, это тоже хороший. Думала, что здесь гнилой. Нет. Плотный. И это плотный. Вот есть корешок. Вот, отвалилась, оторвалась в руках. Вот есть корешок. Вот гнилая часть. А вот он прикрепляется к основному корню. Я убираю прямо под крепление. Вот тоже такой корень. Из него ничего не получится. Из него не начнет расти новый корень. Поэтому я его убираю весь. Таких корней немного. Но они есть. На основании остались кусочки маленьких корней. Ну и как я вам говорила, основание даже под торфяным стаканом, оно чистое. Вот оно кажется черненьким тут. Это все гнилые чешуйки, которые можно легко убрать пинцетом. Конечно, их нужно убрать. Ты никуда не ушел. Нет, он сидит позади меня. И цветонос, который у нее был, тоже убираем. Осталась чешуйка от старого листика сухая. Такие старые чешуйки сухие, они мешают росту новых корней. И вот этот кусочек стволика черненький тоже можно убрать. Он сухой. Вот это то, что было в торфяном стакане. Оно все высохло. Если где-то остались кусочки коры, если хорошо снимаются, убираем. Если корешки приросли к ним как к родным и невозможно убрать, не убираем, оставляем. Дема, а я где буду сидеть? Ой, Сёма. Сёма. Сёма, извини, пожалуйста. Ну ладно, давай помещаться вместе. И вот что у нас в конечном итоге получилось. Орхидея прожила у меня 5 месяцев. Те корни, которые ей оказались не нужны, она все сгноила. И это довольно большой пучок корней. Но при этом, если бы вы разобрали такую орхидею сразу, вы бы получили реанимашку. А сейчас она растит новые корни, и мы ее совершенно безболезненно пересадим. Орхидею крупноцветковая. Я показывала, что цветок был с мою ладонь. Корни тоже неплохие. И я ее сразу посажу в довольно-таки большой горшок. Но сюда все корни поместятся. Этот горшок 2,4 литра. Так. И вот этот я бы корень тоже хотела опустить в горшок. А вот эти два останутся воздушными. Сейчас посмотрю, стоит ли закрутить орхидею. Да, она прекрасно садится в горшок еще глубже. Получается хорошо по центру. И теперь я ее засыпаю керамзитом.
Цель этого видео не показать вам пересадку, не рассказать, как я после пересадки буду поливать эту орхидею. Цель этого видео показать вам, что даже если вы купили орхидею, принесли, и орхидея очень быстро начинает гноить корни, и вам кажется, что сейчас нужно ее срочно пересадить, чтобы спасти ее, чтобы она начала наращивать корни, поставить ее на наращивание, на доращивание, на все что угодно о том, о чем я рассказывала 2 года назад. Но я, конечно, не специально покупаю орхидеи, которые я же не вижу, сгниют у них корни или нет. Но я специально не пересаживала очень долгое время эту орхидею для того, чтобы вам показать. Корни гнилые, я их вижу. Но я продолжаю давать орхидее покой для того, чтобы она начала сама растить корни. И даже с гнилыми корнями орхидея прекрасно сама справляется с ростом корней. А если вы ее сразу разбираете, дабы причинить ей добро, нарастить ей корни, вы ее вгоняете в очередной стресс, она теряет листья, она только за счет листьев может нарастить эти корни, и это получается глубокая реанимация. Прислушайтесь, пожалуйста, постарайтесь не впадать в панику, не пересаживать орхидеи после покупки сразу, а дать ей возможность адаптироваться и нарастить корни самой. И у вас не будет ни реанимации, нет проблем с пересадками и наращиванием корней орхидей. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.